Аиԥылара аарту Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба иҳәеит аҵыхәтәантәи аамҭазы амшынқәа фымцамча аусура аганахьала ацәажәарақәа шырацәахаз, аинвентаризациа амҩаԥгаразы адҵа шыҟаҵаз, урҭ рлыҵшәақәа рыла амшынқәа фымцамча абаланс аҿы иҟам аобиектқәа алкаахеит иҳәеит Бганба. Аԥхьаҟа ари анаплакы ишахәҭоу еиԥш аус ауаа аҟаҵаразы иарбан шьаҿақәоу имҩаԥаагаша ҳазхәыцроуп иҳәеит иара. Распоряжение исполняющей обязанности главы государства, чтобы вы провели полную инвентаризацию по Черноморэнерго, выявили все, что еще не находится на балансе, где оно, в каком оно правовом положении, в каком статусе, и какие нам меры надо предпринимать в дальнейшем для того, чтобы Черноморэнерго стала действительно государственной организацией, совсем всей то, что положено ему, было на балансе, и действительно работали мы так, как положено. Видим, что, к сожалению, эта организация, наоборот, с каждым годом какие-то позиции теряет, а это наша энергетическая безопасность, и без того, чтобы там навести порядок. Я понимаю, что это не сегодня, но, тем не менее, то, что мы можем сделать сегодня, надо делать. А энергетика и транспорт министр инапынҵақәа назыгӡо Џьансыхә Нанба иазгәеиҭеит Аҟәатәи афымцатә станциа, аҿынтә афымца станциа акы аҟынӡа ицо 1 километрки бжаки иҟоу ацәаҳәа 7 киловатт амчхара змоу аганахьала имҩаԥысуа аусҭҵааразы аенергетика и транспорт министр ахь адырра шыҟаҵамыз. Если говорить о выявленном, так скажем, факте наличия решения арбитражного суда о передаче в частную собственность ЛЭПа 110 киловольт, которая идет от Сухум-ГЭС до подстанции Сухум-1, то, к сожалению, Министерству энергетики и транспорта ничего не было об этом известно. Ни представители и руководители РУПа Черноморэнерго не проинформировали, ни администрация Сухумского района не уведомила нас о проходившем судебном разбирательстве. По факту, нами был запрошен официальный документ, это решение арбитражного суда. По факту получения этого решения мы запросили все документы, имеющие отношение к этому судебному разбирательству, и в ближайшее время ожидаем ответа на все запросы. Позиция Министерства энергетики и транспорта однозначна. Линия электропередач 110 киловольт является частью, безусловно, передающих сетей и, согласно закону об электроэнергетике, должна являться государственной собственностью. Закон не позволяет каких-либо альтернатив в части собственников подобного объекта электроэнергетики. Аҟәатәи афымца иахшарҭа Совет аамҭазы афымца нхамҩа система иахәҭакын, иахьагьы ус иаанхозароуп иҳәеит Бганба. Еилкаауп аибашьра ашьҭахь уи аиҭашьақәыргылара шуадаҩыз, иара аиҭашьақәыргыларазы имаҷымкәа аусурақәа шымҩаԥгаз, аха аҳәынҭқарра иамхны хаҭалатәи аусҭкылаҩцәа рнапахьы аиагара алмыршазароуп ҳәа азгәеиҭеит Бганба. Сухум-ГЭС, она еще и в советское время была в единой системе энергоснабжения Абхазии и, конечно же, являлась государственной собственностью. Понятно, что, наверное, были повреждения, наверное, какой-то ремонт был произведен, но это не означает, что оно должно было перейти в частную собственность. Тем не менее, выступая на суде, насколько я знаю, главный инженер, насколько правильно информирован, сказал, что это отношение не имеет никакого вот эта линия к передающим линиям. Ну, насколько это он прав? Мы никак не согласны с тем, что это может быть частной собственностью. Соответствующий запрос на предоставление письменного объяснения о позиции РУПа Черноморэнерго в данном судебном разбирательстве нами направлен, и мы ожидаем в ближайшее время ответ. По мере получения этих документов уже, соответственно, будут приниматься меры, как минимум, дисциплинарного взыскания в отношении руководителей РУПа. Находится в хозяйственном ведении Черноморэнерго и передана в аренду на 25 лет в 2012 году. То есть она государственная собственность, и никаких спекуляций насчет того, что она является частной собственностью, не соответствует истине. Более того, в рамках действующего законодательства об электроэнергетике этот объект никак не может быть приватизирован. У нас максимальная генерация 5 мегаватт, да, по законодательству? Да, все, что свыше объекты с генерацией более 5 мегаватт, могут быть только государственной собственностью, если речь идет о ранее существовавших.
Атыла хадейна пынцакона зыгзо Валерий Бганба, Кавкасион юхейзышту ацухаква, дерзаат гылу юхейта мшины квафумцам чанапацаха иqupha ишиша кургваз, аханы сацараква амюб гараяналага илкаахет, картыла гана хяла яджганы иширгаз, чыц иргыла за станциях, яхе хари хамадза малшара цухаква, ирыкла ницу афумца аку гвара шакылку айлкара, ярубазги а техника гана хяла аныра зура юхейт Бганба, ярацаны куиргылет аказаца ашакаква ахарсу атыпку иртан ирбарц лабджабалапи агуатараква мёпургарц. Сегодня практически не имеем возможности даже смотреть, какой переток по этой линии идет. Как это могли сделать, кто дал на это согласие, как они переходили границу. Это большие монтажные работы, потому что это столбы высоковольтной линии, там 500-ка идет, насколько я знаю. Какие эти работы шли, когда они шли. Как получилось, что как будто на нашем балансе, без ведома нашего, она уходит практически от контроля с нашей стороны. А энергетика и транспорт министр на панцакона зыгзоз джансухнан бейхет аргылараква анцоз имя пусвазаусураква знапшва ачохквар на пачишигам, ахаяхаму информация алап, а подстанция чыцкартпыла иширгылаз, уяхяна игрыпи афумца станция явганы ишцо, уязы алшара хамадзамагуатары ехет нанба. Высоковольтная линия Кавкасионе, раньше она входила у нас в Ингургэс, сейчас она отведена, что не дает нам возможности технически как-то влиять на те процессы, которые осуществляются на этой линии. Мы пытаемся более детально разбираться в этом, но, к сожалению, источников информации, официальных источников информации у нас нет. Будем делать все возможное, чтобы попытаться понять, когда это было сделано, кем принималось такое решение и с чем это было связано. Айпыларачы Валерий Бганба ехет и шахтуепш агуатараква мёпургарц, ятахозар а комиссия гишечкахо. Фатима Гергебха Иналгунджия, Апсу телехопшра.